Но вообще я должен сказать, что когда мы когда формировался список партии Ведроджиня на выборы, и когда в этот список пришли, ну, так, знаете, как лучшие люди, элита Новопетровской области, пришли учителя, пришли врачи, э директора крупных предприятий, крупные э агропромышленные производители и мэры городов депутаты местных советов. То есть мы сконцентрировали самых продуктивных, самых уважаемых людей в разных, во всех регионах нашей области. Но, честно сказать, в голову нам не могло прийти, что именно вот по отношению к этим людям будет осуществлена вот такая не просто агрессивная, а вот именно столько вот, настолько злая кампания по формированию клонов, дублей. То есть, ну, Давайте представим себе список. В областной совет возглавляет Куцин Владимир Семенович. Это директор. Никопольского завода феросплавов. Человек, за которым стоит 15-тысячный коллектив, где средняя заработная плата свыше 8 тысяч гривен, 8 800 на сегодняшний день. Человек, которого знают заслуженный металлург Украины, которого знают далеко за пределами Никополя и Днепропетровской области. Кого же противопоставили Владимиру Семеновичу? Нашли Куцина, Владимира Леонидовича, жителя Харьковской области. Вот мы пытаемся здесь его найти. Соседи говорят, что что это алкоголик, что он не ночует дома, что его уже месяц никто не видит. И то, сколько потрачено сил, энергии на борьбу с партией Ведроджиня, к сожалению, нас это ну, действительно шокировало, нас это удивило, потому что э, представители, кандидаты от Ведроджиня, они никому не желают зла, они не желают просто своим трудом э, улучшать благосостояние людей, регионов каждый день. Это обычные люди труда. Столько денег, ресурсов и э, сил, которые потрачены на борьбу с Ведроджинем, меня искренне удивили. Я не ожидал такой гадости, я считаю, что... Ну, в общем, это беспрецедентный случай. Конечно, прошу всех людей обращать на это внимание. И если вы спросите, кто за этим стоит, к сожалению, в общем, я должен это назвать, стоит за этим представитель оппозиционного блока. Именно эти люди не смогли не смогли, видимо, смириться с тем, что управленческая элита Днепропетровской области, она пошла в партию Ведроджиня и приложили вот такие грандиозные усилия для того, чтобы дискредитировать Ведроджиня, для того, чтобы... Не столько Ведроджиня это не дискредитирует, это просто, чтобы сбить людей с толку. Понимаете, это же какое нужно иметь неуважение и к собственным избирателям, чтобы вот таким вот образом взять и просто и записать в бюллетень две партии с похожим названием и записать в похожие фамилия. Честно сказать, меня это очень сильно удивило, и я думал, что такие грязные методы уже не должны применяться в политике, потому что если они применяются на выборах, такие методы, то как же тогда подобные люди, которые претендуют зайти тоже в иметь фракции в каких-то местных советах, как же тогда они будут поступать со своими избирателями, как же тогда они будут поступать с местными бюджетами, с деньгами, с хозяйственной деятельностью. Это грязные технологии вчерашнего дня, которые просто стыдно даже, что мы сегодня вот в наше время после всех э, исторических событий в нашей стране, что мы сегодня с ними имеем дело. И я думаю, что не случайно не случайно сегодня прозвучало, именно сегодня прозвучало э, официальное политическое заявление блока Петра Порошенко, что ни при каких обстоятельствах, нигде, ни в одном регионе государства э, партия президента не будет коалиционироваться, входить в коалиции с оппозиционным блоком. Это, я думаю, отчасти является следствием того, что и блок Петра Порошенко увидел настоящее лицо, увидел то грязные методы и технологии вот тех представителей вчерашнего дня, на которых еще до сегодняшнего времени не снято с них ответственность за военную э, проблему, за развязание войны, за грабеж и разворовывание нашего государства. Поэтому сегодня мы должны понимать, что эти люди поставили сами себя вот этими своими методами, они себя поставили сами вне закона, вне политической конкуренции. Их никто не может воспринимать как честных политических партнеров, потому что их методы – методы карточных шулеров, которые и под, под, подкладывают, манипулируют фамилиями, манипулируют документами. Это наперсточники с 90-х годов. Как вот по вашим наблюдениям, как избиратели, как те люди, которые поддерживают вас, реагируют на... Вы знаете, люди очень встревожены. Когда об этом мы разъясняем, когда мы говорим с людьми, и особенно это происходит в, в областных, в районных центрах, в небольших городах областного подчинения, где люди знают своего кандидата, знают у человека, который баллотируется от партии Видруженя, то у людей возникает, знаете, очень естественная реакция возмущения. Потому что это грязные, подлые методы, которые человек воспринимает, как любой нормальный человек, он воспринимает это в свою то, в том числе и в свой адрес, потому что также будут поступать и в отношении него. Вот его также цинично, лицемерно будут обворовывать завтра. Говорить о том, что мы хотим, чтобы были снижены тарифы, а на самом деле эти тарифы отправлять на собственное обогащение через свои монопольные энергетические холдинги. Люди очень возмущены этому. И, конечно, я, думаю, я уверен, что те, кто это сделал, проиграли уже тем, что они считают людей забитыми, которые не могут в этом разобраться. Они показывают свое отношение, прежде всего, не к нам, они показывают отношение свое, прежде всего, как раз к Своим избирателям. Вот они их считают неграмотными людьми, которые не смогут отделить заслуженного металлурга Украины Куцина Владимира Семеновича, седьмого номера в бюллетене, от этого лже Куцина, который не живет дома, потому что он ведет аморальный образ жизни.